Coming back to me, my heart is hung up on what used to be. Time moves on and then one day. Okay, yeah, that really worked out. Okay, you know what? Actually, For you and I, it was торт. Ого. Но в этом будет красота момента. У тебя есть такая камера? Вот у меня вот такой фотоаппарат огромный. Я очень хотела взять, потому что Блин. Forest Berry. Но это не настоящая малина, вроде бы, это желейка. Из малинового джема. Не мешай. Get ready with me. Вкрутить мини-винт, блядь, чтобы поехать, блядь. Блядь, я не хочу ничего делать, блядь. Я не хочу никуда ехать, блядь. Это я. Приблизительно где-то через час после установки мини-винта у меня еще все здесь занемело. Мне сказали, вообще, мне можно делать все, что угодно. Главное, с 5-го этажа не прыгать. Стоматологи, хирурги — это самые интересные люди нахуй на свете. Они всегда говорят что-то абсолютно out of pocket. И мне это очень нравится. Я надеюсь, что они мне не наврали. И мне действительно можно все что угодно делать, потому что сегодня мы идем праздновать Чимитин день рождения в караоке. И я, и караоке, мы, вот рука занята, не могу, да, показать вам, но мы вот так вот за руки держимся, понимаете? Я надеюсь, что мне ничего не будет болеть, и я смогу петь. Это, короче, нарезка в караоке, да? Такая, пум. Сколько можно, блядь, ну что это такое? Я просто хочу запечатлеть, какой, блядь, здесь срач. О май гад, нет, не это я хочу запечатлеть. Я хочу запечатлеть how cunty. Я опаздываю, блядь, лампочка вот без люстры в кадре. Мне похуй. How cunty is your chicken? How cunty is your chicken? How loose is your goose? It's slutty. It's slutty. I love it. После установки мини-винта мы идем куда? В караоке. Потому что мне похуй. И Мицки играет, кстати, на фоне. Я даже не уверена, что я смогу вставить во влог эту запись, но... Well, I've tried. Girls and gays, I've tried. Oh yeah, I want you to see. I want you, everything is on in the freeze. I want your love. Love, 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 I want your love. After this city, that shines so with the sailor, I'm gonna kiss myself so pretty. Too hard, damn. Включись. Hey Barbie, you're so cool. Swimming by the pool. Я забираю все свои слова обратно. Вот это нахуй что? Сегодня 17 апреля. What do you mean? What do you mean? Fucking blizzard. Итак, вот это дерево вот возле Исаакиевского собора меня, я не знаю, в какой-то транс просто ввело, потому что what do you mean, оно такое кривое и красивое. Я не могла, вот посмотрите, не могла перестать его снимать, ну ё-моё! Я тоже, да. Я тоже. Интернет хотя бы работает. Ладно, пыль летает, но бывает, что с кем не бывает. Я не вижу, правда, что я там снимаю. Так он на телефон не урони. Еп.
черные морды? Не знаю. Может, на африкан. Это блэкфейс больше какой-то. Солнце чуть-чуть. Я, опять же, вот смотрите, приехала я в парк, и вот что я снимаю? Деревья. Ну, потому что посмотрите, как криво они лежат, офигенно. Что я снимаю? Цветочки, правильно. Превращаюсь в женщину какую-то 65+. Я снимаю вот воду, понимаете, беседочка там такая красивая. Что опять деревья? Ну, вы посмотрите, какие они красивые, как они почему-то, они растут вдвоем. И, она трогает, это просто полный она трогает еще тут мох, и все в таком мху, и все такое зеленое. Боже, ну какая красота. А еще моя рука просто какое отвардокаленное. Я вот это замечаю на записи, но решаю ничего с этим не делать. Дэм, как красиво. И как вот мы вот переворачиваемся. И что мы снимаем? Животных, конечно, голубей, потому что голубь вот тут ходит такой, посмотрите, тоже красивый. Ну и вот это что? Это что, какие-то синенькие цветы? И вот это что такое? Какая-то херня, не знаю. Сидим, блядь. Работаем. Ой, господи. На улице плюс 32 градуса. Я не могу, я люблю лето, я люблю жару, я люблю это все. Я не могу в духоте, блядь, я не могу в духоте. Я не могу в духоте. Мне нужен какой-то ветер, мне нужен какой-то источник кислорода, блядь, мне нужен. Я так не могу. Работаем на полу теперь. Вот. Что делать? Что, блядь, сделать? Ничего не сделаешь, понимаешь? Я не хочу работать. Я сначала сама себе придумываю нахуй работу, а потом такая, боже, зачем я ее придумала? Боже, дай мне сил. So scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is if... Хватит мне писать, блядь! Ай-яй-яй, что это? Крабик, блядь. Мне в живот уперся. Они приехали загорать и легли в тенек. Предлагаю немножко в теньке полежать, и потом полностью передвинуться на солнце. Потому что солнце уже ушло с того края, где оно должно было светить. Я подумала, что мы будем потихоньку вместе с солнцем двигаться. Там будут залезать люди и так далее, и мы такие, I don't give a fuck. Да. It's fucking summer. Прикинь, прошло всего лишь 3 недели лета. Еще даже не полностью. 3 недели лета всего лишь прошло.
Такое чувство, как будто прошел уже 1,5 месяца. Ну, все жара была уже с мая. Прикол. Какай. Кока-кола. Как там было? Кока-кола нормаль, Кока-кола лайт и Кока-кола зеро. Если он пирожки продает, И сейчас вы узнаете, продает ли этот мужик пирожки. DreamWorks. кольцо, которое я заслуживаю. Эти просто видео, которые яичные там, клубника и банан, там вот это вот. Мне такое почему-то вообще. Кто это, ты, клубника? Конечно, я клубника. О, И excellent. экзо. А вкусные. What the hell? О боже, я лежу, конечно, здесь как будто это. Хотя из железных войн такой толстый. Это из «Ходячий замок», ты женщина была. Я не смотрела. Вот это яйцо, оно должно быть с каким вкусом? Яйца? Эу. О. А, какая-то кусает меня, сука. Конечно, можно забрать, блядь, спасибо. Владик, забери, пожалуйста, мой заказ. Мой свисток, блядь, сезона. What the hell? Когда хочешь тортик покушать, немножко. Вкусно пахнет. Ой, блядь. Нормально.